29 августа. Дождище, ветрище и гололопище. Идемте. Первый ты сегодня встречаешь меня с утра. А он там с бантиком. Вдали. Где девчонка, где пират. Идемте. Идем, тебя тоже поглажу. Вот и девчонка. Пират теперь надо искать. Уже уходил. Все. Нет. Он, оказывается, по дорогам там. Говорят, с яблоком игрался. Идем кушать. Пират, привет. Вот теперь хорошо. С утра все в сборе. Сегодня второй раз оказался днем у друзей. Так. Белолапка с бантиком. Вот гуськом. Третья девчонка тоже появилась. Здрасте.